Если посмотреть на огонь, многие говорят, что он живой. И на самом деле, то есть к камину нужно подходить как к некому живому, доброму организму в вашем доме. Это очаг, это сердце вашего дома. Кому-то, конечно, камин нужен просто для интерьера, поставили и забыли. Кто-то камин топит по праздникам. Но если потопить камин самому, подойти к этому процессу более тщательно, то есть налить бокал старого вина, сесть на теплый, укутаться теплым пледом перед камином, да, и провести вечер, я вам гарантирую, что этот вечер войдет в историю ваших вечеров, вашей семьи. Когда мы в своем доме установили камин, честно, супруга мне говорила: вон есть баня, иди там топи печку, потому что вот запах дров и все, как бы я это не понимаю. Но уже, наверное, в первую зиму все кардинально поменялось. Супруга мне только вот этот вопрос: почему ты не принес дрова, почему нету дров? Вот, и чтобы дрова были и сухие, и мелко нарубленные. То есть я вам могу сказать, что сегодня у меня моя супруга топит камин, ну, не каждый день, но 2-3 раза в неделю это точно. Абсолютно сама его растапливает, то есть там подкидывает дрова. И когда я приезжаю домой после там тяжелого рабочего дня, нет ничего лучше с семьей сесть перед камином, просто поболтать о сегодняшнем дне, как он прошел.